Директор сільгоспідприємства НАЦ 2012 Олександр Пономаренко вже близько 10 років займається розведенням великоплідного волоського горіха. За цей час селекціонером було виведено три сорти, плоди яких по праву можна вважати найбільшими у світі. Це інтер, Алекс та Велетень Бесарабії. Хотім німношко розказати вам про крупноплодні орехи Бессарабії. Ми пройшли весь путь. От, нашли старые маточные деревья, первые, откуда в Бессарабии взялся крупноплодный орех. Мы нашли старожил, пожилых людей, которые нам рассказали. Когда-то дети календовали, это было еще во времена царской армии, и солдат подарил им три ореха крупных. Они принесли домой, родители увидели, что орехи очень крупные, посадили их, и из трех один зашел. И началась народная селекция. На цих зразках селекціонер Олександр Пономаренко, використовуючи методику Івана Мічуріна, вивів нові сорти, які стали відомими у всьому світу завдяки своєму розміру. Для виведення нових сортів ментора для воспитання, неплодородні землі без поліва. І дуже легко ми знаходимо те, що називається лучшими сіянцями і лучшими сортами. так у нас родились два сорта интер и сеянца винтера уже э, сорт алекс который крупнее интера в полтора раза размеры вы видите если интер в сухом виде у нас доходит до 25 30 грамм в виннице на 30 больше 35 до 40 грамм то этот э, Алекс заходит до 100 грамм в сыром виде. Сейчас в руках сорт Алекс. Он немножко похож, когда его почистишь на динозавра. Он светлый орех, прекрасно выполнен внутри. Сейчас мы его можем... Давайте он шикарный зеленый еще. Мы его откроем. Для того, чтобы посмотреть выполненность его. І раз говорю, что мы його испытываем без полива, без оприскування. Вот орех у нас «Алекс». Дерево висаджено по схемі близької посадки, що дуже важливо у промислових садах, так як дає максимальну кількість врожаю з гектара. Сорти інтер та алекс дають приблизно 5 тонн з гектара. У світі існує всього 12 сортів волоського горіха, у характеристиці яких вказано плодоносіння, по такій схемі. здесь посажен 6 на 7 схема посадки для чего для того чтобы посмотреть его плодоношение при близкой посадке друг к другу 8 лет большим деревьям этому пять лет пятый год и мы видим что прекрасно плодоносят при близкой посадке друг к друг другу это значит у нас в мире получается 13 сорт который плодоносит и сегодня он подходит для промышленного плодоношения Алекс будет в На відміну від видосследных дерев, стад находится под крапельным сгрошением. В процессе как бы, изучения капли и всего, что мы можем дать дереву, мы пришли к тому, что дать в лунку максимальное количество воды, поэтому у нас стоят краны и в лунку заливается вода. 100 и больше литров воды, чтобы корневая система шла за водой. Вода уходит, развивается корневая. При капельном орошении боковом, как принято в промышленных садах, метр с одной стороны, метр с другой стороны, при наших ветрах в степях может лечь весь сад. Потому что нету э, так называемый есть корень кран, как они называют. Это стержневой корень, который максимально уходит до воды и держит дерево. У якости доброго селекционер використовує зеленую водорость хлореллу. Не подкармливаем ничем свои деревья и ничем не опрыскиваем. В этом году мы немножко дали меди. Меди, вот по листу видно. Почему? Потому что э, видим, что тяжело деревьям все-таки не поддерживать их. Мы знаем прекрасно их свойства, их качества. Можно вытягивать без дополнительной поддержки деревьев, но мы потеряем до 50% урожая. Ще один сорт волоського горіха, який вивів селекціонер Олександр Пономаренко, називається «Маджестік». Він відрізняється високою стійкістю. У приватному секторі він прекрасно себе почуває без оприскування та дає високу врожайність. Те, що дерева не бризгані, видно по плодожорці, яка всюди є. Ну, плодожорка що така розвіла, що вже можна не підтримувати дерева. От ми бачимо, що плодожорка крутилась вокруг. Majestica. У Моджестика прекрасный орех и очень высокая устойчивость. И вот мы видим, что несмотря на плодожорку, которая крутилась, орех ничем не поврежден внутри и прекрасно выглядит. Через аномальну спеку цього літа плодам волоського горіха не вистачало фотосинтезу для дозрівання, тому збір врожаю розпочнеться лише за декілька тижнів. Ксенія Переверзева для юг